Когда мир со осторожностью приветствовал новость о приостановке боевых действий и ударов по Украине, Раша выпустила по Украине более 100 беспилотников и баллистическую ракету. Это был ответ Раши о том, что он добился, ну, не мира уже, не окончания войны, но чего-то там вроде добился. То есть это такой вот уже подзатыльник как бы со стороны Кремля, то есть даже если они считали, что эта договоренность была с 25 числа, 25 января, то все равно значит, нету, нету этой недели с 25 по 1. -е. Ну и The Telegraph приводит к, вы, приходит к выводу, что это, наверное, скорее всего, фикция, и как очередное, так сказать, внешнеполитическое достижение Трампа, это нужно назвать, скорее всего, перемирием Шрёдингера. То есть оно может и быть, и не быть. Оно может быть в голове у Трампа, но не быть на самом деле. А может быть так в одной голове, то есть Трампа, она может быть в одном, в одной ипостаси, в голове Путіна дорґа. Ви щойно почули, як насправді виглядає нова дипломатія Трампа. Поки у Вашингтоні Трамп кричить про перемир'я. Юрій Швець водить термін, який має знати кожен українець: перемир'я Шредінгера. Це парадокс. Трамп каже, що домовився, а на наші голови летять шахеди та балістика. Це не просто порушення слова, це публічне приниження Сполучених Штатів. Путін цим обстрілом показав усьому світові мені начхати на ваші дзвінки та ваші угоди. Він навмисно вичікував момент, щоб вдарити саме. Тоді, коли Трамп заявив про успіх, це класичний чекістський підхід, приспати увагу, вичекати, поки жертва повірить у безпеку і завдати удару під дих. Ми бачимо початок гри, де Україну намагаються перетворити на беззахисний полігон для випробування миротворчих талантів Трампа, які розбиваються об реальність російського терору. Если это початок переговоров, то как тут выглядит капитуляция? Докончение второго этапа переговоров после первого, который закончился, очень так, очень хорошо, как сказали представители украинской делегации. Лавров заявляет, что любые, то есть при соглашении о безопасности Украина США неприемлемы для для Укра... для России. Любые, я повторяю, это волшебное слово. И единственным условием это свержение так называемого режима Зеленского. Мне интересно, с теперь, чем теперь украинская делегация поедет. Лавров заявляет, что гарантии безопасности со стороны Соединенных Штатов э, не воспринимаются и не будут восприниматься для э, Кремлем, Раши, как аварийный стоп. То есть они не будут смотреть и не считать, что это будет действительно гарантия безопасности Соединенных Штатов Украине, какие бы там ни было положения. Самое шикарное. Пусть даже там буде копія п'ятої статті записана. Раша це не признає це соглашение в будь-якій його формі, ніяким образом не остановит рашу, якщо раша вздумает повторно совершить агресію. Вдумайтеся в ці слова. Будь-які угоди неприйнятні. Це не просто фраза дипломата, це вирок усій архітектурі безпеки, яку так пафосно намагається вибудувати Банкова. Поки наші чиновники пакують дорогі валізи до Абу Дабі, Кремль уже виніс вердикт. На папірці з Вашингтона вони будуть дивитися крізь приціл ракет. Швець розкриває ще одну деталь, від якої стає моторошно. Трамп свідомо зачистив поле переговорів від професіоналів. Кушнер і Вітьков, які хоч щось розуміли в деталях, пішли під корягу. Замість них технічні виконавці, які будуть просто кивати. Це створює ідеальні умови для Лаврова. Він бачить перед собою слабкість, він бачить хаос в американській делегації та повну відсутність реальних гарантій для України. Нас заманивают у кимнату, достильцы уже расставили под диктовку Москвы. диалог про мир. Це майстер-класс из того, как сдать страну, сберяящий посмешку на камеру. Некому решать наболевший вопрос. Сейчас Украина мерзнет под страшными холодами. А Оказывается, что американцы задержали помощь, которая как раз нацелена была на то, чтобы бороться с этим энергетическим кризисом на 250 миллионов долларов. Зеленский ругая европейцев, на деньги которых, собственно говоря, живет сейчас а, вот по поводу того, что американцы не поставляют 250 миллионов на борьбу с этим энергетическим кризисом, как-то так, тишина. Никто не знает сейчас, кто должен заниматься вот этими 200, 250 долларами, миллионами долларов. И как-то так никто не обращал на это внимания, а сейчас холода, минус 20 в Украине, и так, ах, а кто же это занимается? И никто в Вашингтоне не знает, чтобы здесь, в Соединенных Штатах, с участием администрации, что-то свершилось, ну, во-первых, надо договориться, а потом надо сидеть и четко это контролировать. Для этого, между прочим, не существует посольство, которое должно было уже давно суетиться и спрашивать, а как там наши 250 миллионов? И для этого есть посол. Если Зеленский говорит, что там не, пос... не Европа не, выплатила, вовремя не заплатила американцам, и поэтому ракеты перехватчики не поставили, так это надо и послам украинским соответствующим соответствующих, в соответствующих странах, которые не, не... внесли эти деньги европейские. Нужно контролировать это все. А если там работают там, друзья, типа Паши Рябикина, Китай, друзья Ермака, или сексологини, то вот так оно и получается. Это звучит как поганый жарт, но это наша с вами реальность. 250 мільйонів доларів на генератори, трансформатори, ремонт мереж, ті ж самі ракети до патріотів, які Зеленський анонсував раніше, зависли, бо в нашому посольстві не знайшлося людини, здатної знайти потрібний кабінет. Чому? Бо кадри сьогодні вирішують все. Ставлени вертикалі Єрмака зайняті не порятунком енергетики, а внутрішніми інтригами зачисткою інформаційного простору та власним збагаченням. Ми бачимо призначенців, чия головна заслуга, особиста дружба з екс головою офісу. Це не просто некомпетентність, це саботаж національної безпеки, власних інтересах та інтересах агресора. У зв'язку з тим, що американський ядерний зонтик, як не читає скоро зникне, Такі країни, як Швеція, страна НАТО, на котрих до сих пор нет ядерного оружия, говорять о те, що їм потрібно його приобрести. Потому что был разговор о том, что есть две ядерные державы, Франция и Англия, и они могут раскрыть свой ядерный зотик над другими странами, но там сложная экономическая ситуация, и вряд ли они это все потянут. Поэтому самый самый надежный выход это создать свои ядерные силы. Причем сделать это не в одиночку, а в коллективе уже собралась. Группа, инициативная группа в составе, естественно, Швеция, Финляндия, Норвегия, Дания Гренландия Это прямое следствие хаотичной, дипло хаотичной дипломатии Дональда Трампа приводит к тому, что многие страны задумываются о приобретении ядерного оружия для обеспечения собственной безопасности. Ну и некоторое. Э аналитики в этих нордических странах считают, что было бы вполне логично, если бы к перечню вот этих стран, группе тех стран, которые я вам назвал, туда присоединились и некоторые страны Балтии. Такие страны, как Латвия, Литва, Эстония могут податься этому искушению. Рано или поздно этому искушению, может быть, придется податься и Украине. Коли навіть спокійна Швеція почина серйозно обговорювати власну ядерну зброю, це означає лише одне Стара епоха скінчилася. Ядерна парасолька, якою нас так довго заколисували, виявилася дірявою. Трамп своєю хаотичною політикою змусив світ зрозуміти, рятуватися доведеться поодинці. Юрій Швець озвучує те, про що на банковій бояться навіть шепотіти, щоб не спровокувати партнерів. Якщо міжнародні гарантії це лише папір для Лаврова, то єдиним реальним запобіжником є зброя, яка змусить Кремль здригнутися. Нам пропонують бути буферною зоною, але досвід Європи показує, у сучасному світі поважають лише силу. І якщо вибір стоїть між капітуляцією в Абу-Дабі та власним ядерним щитом, український народ має знати правду про цей вибір. Поставте лайк кожна вподобайка, як сигнал, що ми робимо корисну справу. Підпишіться на канал. Тут ми кажемо те, про що інші мовчать, бо бояться втратити акредитацію. Бережіть себе та свій розум, ми маємо бути тверезими, щоб перемогти. Слава Украине!